Поступил сигнал через средства массовой информации интернет, что сегодня планируют провести акцию по дестабилизации обстановки в городе в виде захвата здания. Соответственно, были приняты меры нашим предприятиям и администрации города для того, чтобы не допустить нарушения общественного порядка и захвата данного здания. В результате принятых профилактических мероприятий каких-либо провокаций по дестабилизации обстановки в городе не произошло. В настоящее время все спокойно. Исполком городской работает в нормальном режиме. На сегодня на 10 число на 10 часов анонсировалась акция протеста городскому исполкому Криворожскому. Вот. Значит, в этом участвует Какая-то непонятная организация Патриот по названию Патриот. Ну, мы такое подразделение, вернее, громадской организации такой не знаем. Конкретная задача сейчас не допустить так, так называемого захвата горы сполкома, захвата, как это предлагалось ну, э, смены власти. Вот. И все это самая главная задача не допустить конфликта между гражданами. Вот. Мы минимизировать риски получения каких-то физического насилия вот, и не создавать какие-то картинки, те, которые мы видим по телевидению ежедневно. Вот, я думаю, ну, я сейчас не могу сказать, как оно все пройдет. Все будет по мере поступления ну, этого шоу. Пока не удовлетворятся... В своих амбициях определенные ну, политические или как их, общественные деятели, вот, обычно их ну, хватает на час-полтора, вот, а больше им ну, делать нечего здесь. Беспредел продолжается. Вырубили 3-4 канал в Днепропетровске и телеканал Рудана в Кривом Роге. Обычного парня агитатора вывезли на кладбище и избили. Избили поклейщиков только за то, что они клеили борды. Пытались штурмовать горы с полком в Кривом Роге. Что дальше? оппозиционеров убивать начнут, куда смотрит президент и куда смотрит правительство.